Евангелие от Луки, 6 глава, 38 стих. Евангелие от Луки, 6, 38. Я проповедую сегодня на теме «Будь даятелем». Я проповедую на теме «Будь даятелем». Даятелем. Это человек, который дает. Евангелие от Луки, 6 глава, 38 стих. Написано здесь: давайте, и дастся вам. Давайте, и дастся вам мерою добрую, утрясенную, нагнетенную и переполненную отсыплют вам в лоно ваше. Ибо какую мерою мерите, такую же отмерится и вам. Извините, Дух Святой меня перебивает сейчас. Человек, у кого груд болит, левый груд. У вас что-то растет там, как опухоль, на реве какие-то опухоль. Да, положите бутыль без руку, я вижу вас. Господь, я запрещаю эту опухоль. Именем Иисуса Христа. Я постановляю вам здоровье. Именем Иисуса. Будьте здоровы и исцелены. Аминь. Написано: давайте, и дастся вам. Библия проповедует даяние. Знаете, почему Бог проповедует даяние? Бог постоянно побуждает верующих людей быть даятелем. Постепенно, почти во всех книгах Библии, Бог говорит: давайте, давайте, и дано будет вам. Извините, я забыл представить нашего гостя из Америки. Это пастор Ларри. Я рад вас видеть. Yes. Аллилуйя. Пастор Ларри будет учить завтра семейное служение. Поэтому, если у вас какие-то проблемы в семье или какие-то неустройства, приходите на это занятие. Во сколько будет? 19:00 где? Здесь? Химвалакно. Там, где будет ночное. Как раз. После этого мы продолжим ночное служение. И субботу во сколько? 12:30. Субботу. Там же, да? Пожалуйста, химвалакно, если у вас есть какие-то ситуации. Вообще, даже если у вас нет проблем в семье, есть христианская семья, отличается от мирская семья, и они специалисты считаются, да, по этой теме. Поэтому приходите, хорошо? Я верю, что вы согласны с этим. Библия постоянно учит нас о том, чтобы давать. Бог всегда побуждает людей быть даятелем. Вы знаете, почему Бог это делает? Почему Бог побуждает людей быть даятелем? Потому что Бог, Он не жадный Бог. Есть другое слово для жадный, синоним, скажите. Скупой. Он не скупой. Он не скупой, и Он не жадный. Бог не скупой Бог. И потому что мы рождены от Бога, потому что мы дети Божьи с вами, мы рождены Духом Святым, поэтому Бог хочет, чтобы мы были похожи на Него. Кто из вас, родителей, особенно мамы, нет, особенно папы, хотят, чтобы их ребенок был похож на них? Вы хотите, чтобы ваш ребенок был похож на вас? Вы не поняли меня. Если вы папа здесь, и вы ждете первого сына, первый ребенок, вы хотите, чтобы он был сын, и вам сказали в госпитале, в больнице, что у вас будет сын. Вы, как вы думаете, вы первый раз вы хотите иметь ребенка? Как вы думаете, вы не хотите, чтобы это первенец стал похож на вас? Сколько из пап хотелось бы, чтобы этот парень стал похож на них? Я думаю, что все хотят. Или если первый ребенок у вас будет девушка, сколько из мамы хочет, чтобы были похожи на них? Правда? Вот. Таким же образом, Бог хочет, чтобы мы были подобны на Него. Бог хочет, чтобы мы были похожи на Него. Бог есть Бог даятель. Благодаря жест Бога, благодаря даянию Бога, мы с вами находимся здесь сейчас. Потому что Библия говорит нам, что Бог настолько возлюбил мир. Тише. Бог настолько возлюбил мир, что Он отдал
Се на своего единородного Иисуса, чтобы умереть и пожертвовать собою за нас с вами. Бог есть даятель. Бог постоянно дает нам. Вы знаете, когда я сначала пришел к Богу, я всегда выбирал мои нужды, молитвенные. Я только просил вещи, которые я сам уже не смогу сам справляться. Только серьезные просьбы я предоставлял Богу. А такие мелкие, я говорю, что нет, зачем беспокоить Бога за такие мелочи? Зачем Бога беспокоить? Оказывается, что наоборот. Бог настолько хочет нам давать, настолько хочет благословлять нас, что Он огорчается, наоборот, когда ты не спрашиваешь. Представляешь? Давайте, я вам тоже привожу какую-то иллюстрацию здесь. Если вы папа или вы мама, и у вас есть маленькие дети, как вы думаете, вы хотите, чтобы они у вас спрашивали то, что им нужно, когда это по вашей силе, или вы хотите, чтобы они ходили к соседям и выпрашивали у них? Я не понял, а? Кто хочет, чтобы его дети выпрашивали у соседей? Никто. Видите, поэтому Бог гордится этим. Когда ты, его ребенок, сотворенный по образу его, приходишь к нему, потому что ты веришь в него, ты уверен в твоем Боге, ты знаешь, что он любит тебя, ты знаешь, что он беспокоится о тебе, ты знаешь, что он всегда желает тебя давать, и ты приходишь к нему и говоришь: Господь, мне нужна такая вещь, мне нужно то, мне нужно другое. И что он делает? Он отвечает тебе на твою молитву и благословляет тебя. Потому что он любит это дело, это его природа. Бог есть любовь, а любовь постоянно дает. Любовь всегда дает. Потому что Бог есть любовь, автоматически Бог есть даятельный Бог. И, следовательно, мы его дети, он хочет, чтобы мы были как он. Он хочет, чтобы мы были благословениями постоянно для других. Поэтому написано здесь: давайте. Никогда не настрой себя так, что тебе будет жалко давать. Это низкие люди, это маленькие люди, это недалекие люди. Жадные. Это люди, которые не понимают ничего, не развиты достаточно. Ступые. Они скупые, они не понимают глубину. Но мы с вами, мы рождены свыше. Мы духовные люди. И в знак духовности, потому что любовь Божья живет в нас, мы рады наоборот. Мы радуемся давать людям. И я хочу вам сказать что-то, которое интересно. Даятель никогда не обнищается. Даятель не обнищается. Вроде бы это наоборот. Но скупой человек, он обеднеет. Now, братья и сестры, слушайте меня сюда. Уровни твоего даяния определяет количество, которое у тебя есть. Я повторю. Уровня или масштаб твоего даяния определяет меры того, что у тебя есть или будет. Вы не поняли еще? Я еще раз. Насколько ты можешь давать, это вот то, что определяет, сколько ты будешь иметь. Уровня твоего даяния определяет собственность твою. Не уровня количества работ, которые ты можешь делать. Я вам докажу это. А насколько как ты умеешь давать. Я вам скажу, человек, который умеет давать, получит всегда милость. Человек, который не держит при себе я, мое мне. Но человек, который думает о других и благословляет, и получает удовольствие от этого. Бог не забудет такого человека. Библия говорит, человек, который дает нищему, он дает займы Богу. Когда ты даешь человеку, на самом деле Бог это видит, как сигнал займа ему. Бог никому не останется в долгу. Бог воздаст тебе обратно. Вот почему написано: давайте, и дастся вам. Послушайте, все, что ты даешь человеку, все, что ты даешь Богу, и все то, что ты сеешь на будущее, все, что ты даешь, оно не потеряно.
never sorted something. But revnos nim a dobrik dela. But возбужден nim adayane. But радост nim когда речь идет о даянии. Будь счастливым, будь возбужденным, будь восхищенным тем, что тебе приходится кому-то благословить. Пускай даяние будет то, что тебя возбуждает, то, что тебя радует. Пускай это будет событие радостное для тебя, когда ты даешь. Вы знаете, есть люди, которые, когда им придется давать, когда им становится красный, весь. Они становятся красными, потому что им это неприятно. Они дают, они это дают. Но это потом им больно, потом внутри, где-то что-то мучит их. Потому что они не развиты глубоко в духовном мире, они маленькие люди. Но ты должен быть другой. Ты не должен краснеть в то время, когда тебе надо будет давать. А когда тебе надо благословлять и давать кому-то, это должно быть время твоего счастья. Это то время, когда ты возбуждаешься. Давайте откроем, пожалуйста, Екклезиаст. Книга Соломона. Екклезиаст. Есть такая в Библии. Правильно? Екклезиаст, 11 глава, с 1 стиха по 6. Есть кто-то в этом зале, у кого клериоз или что-то, у вас в середине спины, что там? Клериоз. У вас в середине спины нарушено движение. Кто это? Положите. Так, я вижу вас. Пожалуйста, если ваши руки достигнут вашей спины, положите руку. Господь говорит, что носит исцелить склериоз. Поэтому Господь именем Иисуса, я повелеваю, чтобы эта спина уравнилась и исправилась прямо сейчас во имя Иисуса. Пускай сила Божья исправляет вашу спину и убирает этот склероз во имя Иисуса Христа. Будьте здоровы. Аминь. Вы открыли Екклезиаст? 11 глава. Давайте будем читать. Отпускай хлеб твой по водам, потому что по происшествии многих дней опять найдешь его. Вы слышали это? 2 стих. Давай часть 7 и даже 8, потому что не знаешь, какая беда будет на земле. Когда облака будут полны, то они прольют на землю дождь, и если упадет дерево на юг и на север, то оно там и останется, куда упадет. Кто наблюдает ветер, тому не сеет, и кто смотрит на облака, тому не жать. Как ты не знаешь путей ветра и того, как образуются кости в чреве беременной, так не можешь знать дела Бога, который делает все. Утром сей семя твое, и вечером не давай отдыхать руке твоей, потому что ты не знаешь, то или другое будет удачнее, или то и другое равно хорошо будет. Первый стих говорит, отпускай хлеб твой по водам, потому что по происшествии многих дней опять найдешь его. Братья и сестры, речь идет о сеянии. Отпускай твой хлеб по воде. Слушай, это духовный закон. Вы слышите меня внимательно? Это духовный закон. Все, что ты даешь другому, с искренним сердцем, не с корысти. Не с корысти, чтобы получить потом. А все то, что ты даешь, истинное сердце. Опускай по воде. То есть ты должен быть такой человек, который легко опускай по воде. Опускай. Просто легко опускай то, что у него есть. Потому что, во-первых, ты не можешь ничего иметь, если тебе не будет дано с неба. Даже то знание, которое у тебя есть, это Бог тебе позволит его приобрести. Так что не будь такой гордый. Не будь таким надмедным, как будто, я сам крутой, я сам учился на отлично. Все 3 университета закончил. Ну что ты, пускай 40 университетов закончил. Если Бог тебе не даст способность, ты ни один вообще не закончишь. Понял? Или еще не дошло. Иди в больницу, это Павлова, есть такое, да? Иди туда, ты увидишь людей, которые не глупее тебе. Может быть, даже умнее. Им не удалось закончить ни один. А ты, вместо чтобы быть благодарный Господу, еще, я сам.
Bog je može te bia palogit na pastel zavtra. Uložit. Ište ni ruku nis možeš dvinit, ni nogu. Te uspakoj sa bisra. No Bog je ne hoćeš to bi vo takim obrazom te bia privesti. On поэтому te bia привел vo takim obrazom, чтобы ты мог трезвой головой прийти и служить ему. Поэтому все то, что у тебя есть, на самом деле, это не твои. Все, что у тебя есть, это Бог тебя дал. И поэтому будь благотворительной душой. Будь свободен, чтобы опускать нуждающимся. Потому что на самом деле даже, но ирония этого всего заключается в том, что когда то, что и хлеб, который ты опускаешь по воде, он не пропадает. Тебе нужно только терпение на несколько дней. Потому что по происшествии несколько дней ты опять найдешь этот хлеб. Но этот хлеб придет к тебе с другой стороны. Хлеб придет к тебе оттуда, откуда ты не ожидаешь. Придет помощь. Если ты можешь добровольно, искренне от всего сердца опускать твой. Слышите? Посмотрите дальше. Это Соломон говорит, он мудрый человек. Я уверен, что он мудрее тебе. Так что ты не можешь спорить с ним. То, что он знает, никто из нас не знает. Второй стих говорит, давай сейчас 7 и давай 8, потому что не знаешь, какая беда будет на земле. Слушай, о чем это говорится? Это говорится о том, чтобы ты и я были свободны и не лицеприятны, когда мы даем людям, когда мы благословляем. Я не скажу, ты из моей домашней группы, поэтому я тебя благословлю, а тебя я вообще не знал, первый раз вижу в церкви, я тебя вообще не буду приветствовать. Ты давай 8, давай счастье, по счастьям, дай 7, дай 8. Будь свободны, потому что ты не знаешь, что будет завтра. Есть люди, которые были богаты вчера, они сегодня нищие. Но если ты будешь такой, который дает 7 и 8, может быть, тот 7, который ты дал, он не вспомнит тебя. Но зато тот 8, который ты дал, вспомнит тебя и придет тебе на помощь. Время беды. Кто из вас знает, что есть проблемы у каждого? Беда может случиться с каждым человеком. Но то, что ты даешь, это то, что определяет отношение людей к тебе во время твоей беды. Я повторю. То, что ты даешь, когда у тебя есть, это есть то, что определяет отношение людей к тебе во время твоей беды. Окей. Вы не поняли? Поняли, да? Хорошо, тогда пойдем дальше. Вот, это то, что обозначает. Что ты давай сейчас 7, давай сейчас 8. Во время беды кто-то из них выручит тебя. Кто-то из них выручит тебя. Поэтому пускай твоя душа будет благотворительная. И не скажи, что мой хлеб, я купил за 4 копейки, мне больно жалко. Не, я пускай хлеб по водам. И даже оттуда, откуда ты не ожидаешь, Бог приведет на твой путь. Аминь. 3 стих, посмотрим. Можно хлопать. Третий стих. В 3 стихе Библия говорит, когда облака будут полны, то они прольют на землю дождь. Окей? Может быть, вы не совсем поняли, что это обозначает? Кто из вас знает, что облака сами по себе не образуются? Облака на самом деле образуются зависимо от количества эвапорации. Как это? Испарение, которое идет на небо. Вот это все испарение идет и образует облако. И только когда будет достаточно испарение туда, которое образует облако, когда облако будет полны, только тогда мы ожидаем чего? Дождь. В самом деле, что это такое? Это то, что пошло туда, возвращалось, только в лучшей форме. Испарение, которое нам не нужно, то, что нам не нужно, то, что чего мы не обращаем внимания, то, что мы опускаем, которое поднимается туда. И со временем, при пришествии несколько дней, тогда, когда не ожидаешь, придет обратно к тебе, чтобы воды дать твоим растениям и твоим продуктам, твоим семьям, поливать воды. Аминь. Почему дождь идет? Потому что однажды земля тоже дала небо. Видите, мир так устроен,
Я часто это повторяю в этой церкви. Мир так устроен. Давайте, и дано будет вам. Что это обозначает? Бог говорит, так, это есть природа Бога. Это есть, знаете, закон духовный. Кто дает, всегда ему будет дано. Ты не будешь бедствовать. Ты не останешься в нужде. Ты не останешься в нищете, если ты есть человек, который может давать. Почему? Даже если ты плохой человек, даже если ты в миру живешь, даже если ты Бога не знаешь, это все равно будет работать для тебя. Потому что это Божий принцип. Потому что испарение, которое идет на небо, опускается дождем. Потому что давай, и дастся будет тебе. Потому что когда мы вдыхаем, или как мы говорим, дышим, мы должны выдыхать. То есть это процесс жизни. Ты получаешь, ты должен давать. Или вернее, ты даешь, ты потом получишь. Ты получаешь, ты кушаешь много, а потом ты идешь в туалет, правда? Ты получил уже, потом ты должен отдать. Да, вы знаете, муж, да? Это разве не правда? Это неудобно, но это правда. Я извиняюсь за такой пример. Но лучше ты не найдешь. Почему я веду? Я имею в виду, что то, что ты даешь, всегда тебе отдашь что-то обратно. Аминь. Мир так устроен. Мир так устроен. Поэтому опусти твой хлеб по водам и вернется к тебе. Не будь скупым человеком. Не будь жадным. Не скажи, что это мое. Помни, что на самом деле, если никто ничего не может иметь, если не будет дано ему с неба. Все, что ты имеешь. Даже если ты сам это не осознаешь. Даже если ты сам говоришь, что никто мне не дал, на самом деле это дано тебе от Бога. Поэтому относи ко всем твоим имениям, как не твои даже, как Божьи, то, что Он тебе доверяет, чтобы ты мог разумно распоряжаться ими. Давайте посмотрим дальше. Это 3 стих. Написано, когда облака будут полны, то они прольют на землю дождь. И если упадет дерево на юг или на север, то оно там и останется, куда упадет. Что это обозначает? Если дерево упадет, неважно, куда упадет, на юг или на север, если оно останется там, оно там успротится. Потому что он не пошел в производство. Вы слушаете меня? Если дерево просто упадет, останется там. Она не даст ни пользу никому, ни тебе, ни другому. И то же самое, некоторые из нас, мы хотим, чтобы дерева, которые упали нам на руки, чтобы деньги, которые попали нам на руки, чтобы они остались у нас в руке. Мы хотим, чтобы то удача, которая пришла на нам, чтобы она там осталась. Это тебе не даст благословение, не даст год. Конечно, она останется там и останется. Значит, посмотри, значит, те деньги, которые ты получаешь, если ты не пустишь их в оборот, она тебе не принесет пользу. Но если ты получишь и отдашь в оборот, она даст тебе оборот. Правда? Аминь. 4 стих говорит нам, кто наблюдает ветер, тому не сеет. И кто смотрит на облака, тому не жать. А что это говорится? So, очень много причин мы можем находить на самом деле, чтобы не давать. Мы можем говорить, посмотри, у меня всего лишь 100 рублей, гривни зарплаты. У меня 2 детей, им надо ходить в школу. У меня жена еще есть не работает. 100 гривни. Что это? Причем тут еще давать? Ты что? Садисты или что ли? Как это давать 100 рублей? Кому давать? Что давать? Слушай, кто наблюдает, посмотри, что написано, кто наблюдает ветер, тому не сеет. Если ты будешь смотреть погоду, погода плохая, погода всегда будет не такая, которую ты ожидаешь. Ты можешь таким же образом ждать, вся весна пройдет, ты не будешь сеять ничего. И когда время придет, чтобы жнять, тебя нечего ждать, потому что ты не посеял. Если ты будешь смотреть на твои обстоятельства, твои ситуации. Я только получал 100 гривны, поэтому у меня нечего давать. Я могу тебе гарантировать неудачу, провал в жизни. Ты никогда не поднимешься выше твоей головы. Ты никогда не поднимешься больше этой 100 гривны, которые у тебя есть. Потому что ты смотришь ветер, и ты не сеешь. И скажите мне, тот, который не сеет, разве он пожнет?
On не пажнет его. Он пустой слова его пажнет. Поэтому кто наблюдает за ветер, тому не сеет. И кто смотрит на облако, тому не жать. Почему не жать? Потому что если ты будешь смотреть на облако постоянно, о, дождь будет, о, снег будет, я не пойду сегодня. Кто тебе сказал? Может быть, облако так показывается, но пойди. Бог остановит дождь, и ты можешь посеять, и потом жать. Кто смотрит за ветер и говорит, о, я не знаю, если я ему дам, он же богаче меня, я не могу ему дать, потому что что мои гривны для него? Нет, ты просто сей все равно. Бог знает твое сердце. И он знает, что он должен тебя дать. То есть не наблюдай за ветер. Если ты будешь наблюдать за ветер, ты не будешь никогда никому давать. Не наблюдай за то, как он выглядит или как у меня ситуация. Не наблюдай. Не смотри только на... Не заткнись в себе. Знаете, человек, который заткнется в себе, он думает, что его проблема самая большая в мире. Он не видит вещи своего носа. Он не знает, что у соседа еще хуже. Поэтому то маленькое, что у тебя есть, почему бы не благословлять другого? Ты говоришь, у меня только так мало, у меня ничего нет. Кто тебе сказал? У тебя много чего есть. Написано 5 стих. Как ты знаешь путей ветра и того, как образуются кости в чреве бременной, так не можешь знать дела Бога, который делает все. Ты можешь думать, это не получится. У меня здесь ничего не видит. Ты же не знаешь, как образуются кости в бременной женщине. Таким же образом, ты не знаешь, как Бог вернет тебя и отдаст тебя за то, что ты делаешь. Ты не знаешь, как семя, которое упало в землю, потом поднимется и даст много плодов. Это дела Божьи. Таким же образом, ты не знаешь то, что ты дашь другому. Ты говоришь, как мне восполниться, как мои нужды, как мне накормить семью, как мне накормить мужу или жену. Бог знает, как это делать. Бог знает, как это делать. Бог знает, как это делать. И когда речь идет о даянии, я говорю, давайте, будь даятелем. Я не имею в виду, что вы должны давать деньги. Деньги – это самый простой. Люди, когда мы говорим о даянии постоянно, люди постоянно думают, что мы имеем в виду о деньгах. Деньги, конечно, это самое легче, что можно давать. Но есть вещи, которые нужно давать, которые лучше, чем деньги. Ты можешь давать людям твою жизнь. Что это обозначает? Помоги своим присутствием. Служи людям. Тем, то, что у тебя есть. Бог вложил много чего в нас. Но я дойду до этого. Поэтому, когда я говорю, что давай людям, ты не говоришь, что у меня нет денег, поэтому у меня нет чего дать. А ложь из хада. Если у тебя нет денег, у тебя есть улыбку красивую, у тебя есть зубы белые, ты можешь давать, подарить кому-то красивую улыбку. Он поднимется в настроение. Это ему, наверное, ему будет лучше получить твою улыбку, чем получить твои копейки. Давай ему эти улыбки. Может быть, у тебя говоришь, что у меня нет чего давать. У тебя есть обои руки. Почему бы кого-то не обнять? Почему бы кого-то не гладить голову? Ты хорошо выглядишь. У тебя есть рот. Почему не делать кому-то комплимент? Почему не скажешь, что ты красивый такая сегодня? Почему кого-то не понять? У тебя много чего есть. Дорогой, у тебя действительно есть много чего дать. Не думай, что ты нищий. Нет. Не думай, что у тебя ничего нет. У тебя много чего есть. Ты можешь давать людям постоянно. Скажи твоему соседу, у тебя есть много чего можно дать другому. Поэтому, братья, утром сей семя твое. Твое семя может быть гривны или улыбки. Твое семя может быть одежды, галстук или объятия. Твое семя может быть комплименты или обуви. Не важно что. Ты можешь что-то дать. Поэтому говорится, утром сей семя твое. И вечером не давай отдыхать руке твоей. Потому что ты не знаешь, то или другое будет удачнее. Или то и другое равно хорошо будет. Ты не знаешь. Всегда утром и днем дай кому-то что-то. Делай кому-то счастливее. Делай кому-то хорошо. Подними кому-то настроение. Не только утром, но и вечером даже. Когда до того, как спать. Дорогие братья и сестры, слушайте меня. Если ты будешь занятым тем, чтобы понять других настроения,
у тебя никогда не будет плохое настроение. Если ты будешь постоянно дарить людям улыбки и комплименты, у тебя никогда не будет грустные глаза и лицо. Серьезно. Человек, который дает, не беднее. И то, что ты даешь, возвращается к тебе. Если ты будешь давать деньги придут к тебе. Если ты будешь давать улыбки, ты получишь много улыбок. Если ты будешь давать любовь и теплое сердце людям, везде люди будут любить тебя. Братья и сестры, сей утром твое семя и не дай твои руки покой вечером. Это значит любое время. Это не значит, что только в церкви мы говорим, да благослови вас Господь. Аллилуйя. И знаете, а потом на улице. Привет, я спешу на работу. Не будь таким. Не будь таким. Я тебе скажу, даже на улице люди нуждаются больше в твоих словах хороших, в твоих благословениях, в твоих семенах, чем в церкви. Здесь всем хорошо, но там всем плохо. Ты можешь кому-то благословлять. У тебя есть что давать. Давайте пойдем дальше. Аллилуйя. Притчи 11 глава. Притчи 11 глава. Притчи 11. Жалко. Не придется закончить только в воскресенье. Время поджимает. Притчи 11. Притчи 11, 24 по 25 стихи. Притчи 11, 24, 25. Притчи 11, 24, 25. Иной сыплет щедро, и ему еще прибавляется. А другой сверх меры бережлив, и одного же беднее. Трагедия. Зато он сам виноват. Зачем ему быть сверхбережлив-то? Однако, 25 стих говорит, благотворительная душа будет насыщена. И кто наполняет других, тот и сам напоен будет. Давайте подробно посмотрим на эти стихи. Иной сыплет щедро, и ему еще прибавляется. Если ты развиваешь в себе качество даятеля, написано, сыплет щедро, и ему еще что? Прибавляется. Братья и сестры, даяние тебя не сделает беднее. Я хочу, чтобы мы развивали эту традицию в нашей церкви. Даяние расширит твои пределы. Даяние давать другим поднимет тебя. Давать другим, благословлять людей. Просто прими такое решение. Каждый месяц. Допустим, мы в нашей семье, мы получаем зарплату, какой-то процент, 20% или что-то идет, или 25%, идет как десятина наша. Десятина не обязательно, что 10% только. Сколько ты можешь? Мы даем 25% как десятина, а потом 10% или что-то подобное, потом 10 или 5% мы откладываем в сторону, чтобы благословлять людей. Просто благословлять народа Божьего, просто людей. Поэтому каждый месяц мы это делаем. И мы еще даем для некоторые вещи. И мы не беднее из-за этого. Мы наоборот получаем столько, что восполняет больше, чем мы то, что мы отдавали. Благотворительная душа умножается. И здесь написано, иной сыплет щедро, и ему еще прибавляется. А иной сверхбережлив и что? И беднее. Парадокс. Вроде бы, если человек будет давать меньше, должен стать. Но в духовном мире, духовный закон говорит напротив.
Давай, и дано будет тебе. Конечно, это, вы понимаете, что давать, это не значит, что я должен пойти и, допустим, брать кредит в банке, а потом начинать нас давать этот кредит людям. Ты самый большой бедником станешь. Или самым нищим станешь. Если ты пошел в банк, собрал деньги, а потом ты начал раздавать, это не благотворительная душа называется, это глупость называется. Потому что написано, что если усердие имеется, то она принимается только потому, что имеет, а не потому, что не имеет. Поэтому, если ты хочешь давать людям что-то, ты не говоришь, что у меня фирма, вот фирма у нас зарабатывает 100 тысяч в месяц, и я буду давать братьям и сестрам в церкви 50 тысяч. Как твоя, а потом я дам остальное на зарплату людям. Ты банкрот. Ты знаешь, что такое банкрот? Потому что эти 500 тысяч это не твои. Или 50 тысяч это не твои деньги, это деньги фирмы. Ты можешь давать 10% из фирмы, но не больше, потому что это не твои деньги, это фирменные деньги. И это Бог тебя не спасет в таких случаях. Потому что это ты по твоей, эти самые, делали это. Написано, если есть усердие, принимается только потому, что имеет. Если это твои деньги, давай как хочешь. Но если это не твои деньги, ты говоришь, это есть деньги нашей компании. А потом твои верующие компаньоны тебя взяли за шею. А потом ты приходишь к пастору, помолитесь за меня. Что у тебя такое? Это они верующие, они такие плохие. Нет, это ты плохой, не они. Зачем ты использовали их деньги? А? Если есть усердие. Так что, когда речь идет о даянии, ты, конечно, понимаешь, что это имеется в виду то, что у тебя есть. Аминь? Потому что у меня очень быть такая практика. Ему дали деньги, чтобы делать бизнес. So, давай, вложи эти деньги, а потом, мы будем делать бизнес. Будем делить. А он взял деньги, он начал благословлять. Он даже не вложил никуда. Он раздал деньги, все закончилось, а потом люди пришли к нему и говорят, где наши деньги? Он говорит, Бог благословит, 100 крат. 100 крат и 50 крат, или сколько там? 60, да? Он подошел, говорит, пастор, почему Бог не дает? Я говорю, что ты какую школу ты закончил? Низшее образование или высшее образование? Ты не преврати Бога в финансовую компанию. Бог это не банк. Но Бог просто держит свои принципы, свое слово. Не слушайте меня. Если то, что ты имеешь, даже если это твои деньги, ты тоже смотри, куда ты сеешь. Мы должны сеять правильно. Есть некоторые люди, которые получают деньги, а потом идут и сеют в грехах, в том, чтобы грешить люди. Если ты даешь деньги, есть многие алкоголики, которые ходят по улице и говорят, похмелиться надо, это самое. У меня нет грошей. Если ты дашь ему, ты думаешь, что Бог тебе даст обратно, это ложь. Потому что ты должен сеять в хорошую почву. То есть давать, ты не просто будь дураком, говорит, давать, значит, давай. Я добрый, Бог говорит, давай, да, сама. А потом алкоголикам и наркоманам начинает давать. Это ты разрушаешь их этими твоими деньгами, не благословляешь их. Ты не понял? То есть, это пределы разума, то, что мы говорим сегодня, хорошо? Это не то, что, написано, что тем больше я буду давать, тем больше я буду, поэтому все, кому... Вы знаете, я еду на работу с этого центра до Пещерски, чтобы в офис. Каждый день где-то человек, наверное, 20 встречаются на работе, на дороге с этими, либо сумка, с этой шапкой, собирают деньги, либо какой-то сосудой какой-то. Я буду давать по 10 гривны каждый день 20 человекам. Зарплата у меня закончится. Даже десятину не успею заплатить. Вы понимаете, да? То есть это не значит, что безрассудно я должен просто раздавать деньги.
Primeiramente, что это имеется в виду. Допустим, я даю, у нас мы говорим, что у нас есть лимиты, у нас есть программы, у нас есть бюджет. Если у нас есть, допустим, $100 каждый месяц, мы имеем процент, который мы даем на Бог, на десятину или двадцатину, или неважно, на Бога, на церковь, мы имеем процент, который мы благословляем людей. В пределе этого процента мы двигаемся. Если нужно больше людей, мы можем брать, но мы зависим со следующего месяца. В этом месяце свой предел. Только если Бог скажет нам, что иди, давай это. Тогда мы говорим, если Бог это сказал, значит хорошо. То есть не просто будет этим Дед Мороз, который просто раздает. Даже Дед Мороз сам с расчетом раздает. Да. Аминь. Но о чем мы учим сегодня? Мы учим, чтобы у тебя было такое сердце, которое располагает, которое готово давать. Любое время мне ничего не стоит дать это гостю в руки сейчас, прямо сейчас, если надо. Потому что это не мое, я это не вижу, это мне не стоит подарить мою машину кому-то сейчас, если я вижу, что это надо. Это мне не стоит ничего, я готов дать все то, что у нас есть дома сейчас. Это мне не стоит ничего, потому что я хочу быть похож на своего Отца Небесного. Я знаю, что Бог мне даст обратно. Аминь. То есть, я думаю, что у каждого из нас должна быть политика такой, чтобы благословлять кого-то каждый день. Это не только материально, но ты имеешь много чего, чем можно благословлять людей. Следующее воскресенье, вот это воскресенье, я продолжу эту проповедь, и я не закончу сейчас. Давайте просто поднимемся и говорим, Господь, делай мне даятелем. Будь даятелем, об этом мы проповедуем сегодня. Господь, помоги мне быть даятелем. Попроси у Бога, чтобы Он помогал тебе быть даятелем, быть как Бог. Бог дает. Бог, Он не это самое, Он не скупой. Он очень добрый Бог. Масса людей вокруг тебя, дома, на улице, которые ничего есть. Даже кушать 3 раза в день, это проблема для них. Мы видим наши братья и сестры, некоторые из них, у них нету приличных обрядов, у них нету, они не похожи, они не очень процветают, может быть, у них нету работы. Может быть, у тебя есть возможность дать людям работу. Может быть, у тебя есть возможность дать одежды, которые ты не используешь. Может быть, у тебя есть машину, подарить машину, которая тебе уже не пригодна. Может быть, у тебя есть машину, обувь, туфли, подарить кому-то. Подумай, что у тебя лежит зря дома. Что у тебя просто лежит дома, который ты можешь подумать, поблагословить кого-то. Это не останется просто так. Испарения, которые у нас нам не нужны, они идут на небо, но Бог не сказал, потому что вам не нужны, я вам ничем не возвращу это. Но потому что вы опустили это все равно, Бог чем-то это вернет вам. Это вернется к вам все равно. Посмотри, что у тебя дома. Может быть, ненужные вещи, может быть, кому-то это нужно. Благослови кого-то. Детские дома, домов для стариков, братьев и сестер в церкви. Братья и сестры, послушайте. Бог ценит 3 вещи. Он говорит, где ваше сокровище, там сердце ваше будет. Где вы собираете свое сокровище? Здесь на земле или на небе? Бог ценит 3 банки или 3 места, куда мы вложим наши вещи. Бог ценит, когда человек вкладывает в Царство Божие. Потому что там не будет ни вора, ни жала. Там не будет, там ты получишь все равно это намного больше раз. Бог ценит, когда ты сеешь, не только на небо, то есть в дела Божьи дела. Бог ценит, когда ты сеешь в людях. Почему в людях? Верующий, не важно. Когда ты сеешь в людях, Бог это ценит. Почему? Потому что человек – это Божье творение. Человек – это Божье творение. Бог любит всех. Может быть, не все знали Бога, познали Бога еще. Но когда ты сеешь в людях, Бог знает, что ты имеешь такое сердце, как Он. Будь похож на Него. Видите, Он посылает дождь и злым, и добрым. Он посылает
Сонце і злим, і добрим. Он благословляє всіх. Когда ты сеешь в людях, Бог благословит тебя за это. Третье, в чем Бог стоит, а в чем, что Бог высоко ценит. Бог оценивает высоко, когда ты сеешь также на завтра, будущее. Ты сей в твое будущее. Сей в будущее других людей. Может быть, у них ничего пока нету. Может быть, у них пока не похоже, что у них будущее. Но может быть, ты можешь помочь им иметь будущее. Сей в будущее кого-то. И Бог тебя поднимет. Он даст тебе будущее, когда ты даешь кому-то будущее. Ты, может быть, ты думаешь, я не знаю, чем могу помочь. У меня нечего дать в Царство Божие. Но ты можешь дать свою энергию, твое знание, твои способности. Ты возьмешь твое богатство там. Когда ты сеешь в людях, Бог тебя тоже даст. Поэтому подумай, чем ты можешь благословить Господу. Может быть, у тебя хорошие улыбки, может быть, у тебя хорошие руки, хорошие ноги, хорошие знания. Давайте поговорим с Богом, что Господь, я даю тебе слово, что я буду благословлять братьев и сестер, я даю тебе слово, что я буду благословлять твое дело, Царство Божие, я даю тебе слово, Господь, что я буду сеять будущее других людей, будущее нашей страны, будущее нашего города. Я буду давать, и я знаю, что даст мне. Аллилуйя. Мы поклоняемся тебе, Господь. Мы молимся. Молитесь Господу. Скажи Господу, может быть, у тебя есть что-то дома, которое ты хочешь подарить кому-то. Ты скажи ему, Господь, вот у меня это. Покажи мне, кому подарить. Покажи мне, кому это дать. Я хочу это подарить кому-то. Помоги мне, Господь, сеять